Листопада по лютий, кінця листопада минулого року по лютий 2014 року. І особливо ті події, які відбувалися 19 та 20 лютого 2014 року, вони в суспільстві оцінюються крайне, крайне неоднорідно неоднозначно. І оцінки різняться від, ну, вони становлять Діаметрально протилежні. Якщо одні вбачають у тих подіях, які відбулися на Майдані, піднесення національного, національної свідомості, пробудження якихось почуттів гідності, прагнень до кращого життя і так далі і тому подібне, то Частина суспільства оцінює е, е, прямо протилежно. Зокрема, я, наприклад, е, е, висловлюю свою точку зору. Події, які відбулися е, на Майдані і в результаті яких загинули люди, вони потребують щонайменше, е, щонайменше ретельного розбору дослідження. Причин і тим більше встановлення осіб, які причетні до загибелі, до загибелі людей, оскільки загинули люди як з однієї сторони барикад, так і з іншої. І вже на сьогоднішній день з інформації, яка наявна в інтернеті, достеменно можна зробити висновки, що Снайпери, які вбивали людей, не належать до правоохоронних структур і правоохоронних органів України. Це точно не бійці спецпідрозділів ні Беркуту, ні СБУ, ні Альфа, ні, ні так далі. Це очевидно якась третя сила. Яка це третя сила? Я думаю, що всі зацікавлені встановити. Істину і найкращим, мабуть, би, подарунком, якщо можна такі слова застосовувати в, дані, в, дані, в даних ситуаціях, мабуть, найкращою пам'яттю тим людям, які загинули на Майдані, було б чесне, неупереджене дослідження і виявлення осіб, які стали замовниками і виконавцями цих кривавих подій. Але звертаю увагу, що немає в суспільстві, як в Україні, так і, зокрема, у місті Суми однозначної чітко, чіткої позиції населення щодо подій, які відбулися. Всі ми можемо будь-яким чином, кожен має свою власну думку. Будь-яким чином, ми можемо відноситись до фігури. Віктора Федоровича Януковича, всі ми можемо будь-яким чином кожен на свій розсуд, на свій світогляд відноситись до, до питань світоглядного характеру, яким чином і куди рухатись в Україні, чи це може бути закріплення і розширення співпраці. З Російською Федерацією, чи це можливо закріплення і розширення співпраці з Європейським Союзом, але будь-яким чином, за будь-яких точніше, обставин, ті події криваві, насправді криваві, які відбулися в Києві на Майдані, не можна використовувати для політичних спекуляцій. А на жаль, слід констатувати, що більшість. Народних обранців як у Верховній Раді, так і в Сумській міській раді, пішли відкрито популістським шляхом. Вони на цих подіях намагаються заробити собі певних політичних очків, балів і на цих, на цих жертвах подій намагаються вибудувати свої рейтинги і так далі і тому подібне. Вважаю, що перш ніж виносити такі питання навіть у сесійну залу, потрібно було б, ну, можливо, щонайменше провести хоч більш-менш якесь соціологічне дослідження. І поцікавитись думкою пересічних сумчан, як вони ставляться взагалі до проблем. Перейменування вулиць і на яке, на яке місце серед проблем, які турбують містян, вони поставили б питання перейменування вулиці будь-якої. Це не стосується конкретно вулиці першотравнивої. Хоча я знову ж таки повторюсь: всі ми прекрасно усвідомлюємо, що перейменування вулиці першотравнивої в Героїв Майдану. В даному випадку має виключно політичний контекст. І навіть Геннадій Михайлович Мінаєв на своїй останній прес-конференції, коли надавав вказівки своїм заступникам, він про це чітко на неоднозначно висловився. Він запропонував перейменувати вулицю, щоб ті міліціонери, які знаходяться в міському управлінні внутрішніх справ України, щоб вони в разі перейменування вулиці на героїв Майдану, щоб вони кожного ранку беручи якийсь папір в руки і в шапці читаючи героїв Майдану, щоб їм нібито це було нагадуванням. Ну, я ж кажу, що це можна сприймати, кожен може сприймати в залежності від свого світогляду, але вважаю це недопустимим спекулювання такими кривавими подіями для заробляння собі політичних очків, політичних валів. А що стосується Необхідності перейменування, ну то я вважаю, що якби зараз е, вийти на вулиці і провести е, будь-яку вибірку там, кожного 5-го, 10-го, сотого зупиняти і питати, наскільки вас сьогодні турбує питання перейменування вулиць, ну, навіть не сумніваюся, що питання переименування вулиць людей навіть може і в десятку не попаде. Ну, це така моя особиста думка. Отже, підсумовуючи, хочу зазначити, що я особисто Проти перейменування вулиці Першотравневої у вулицю Героїв Майдану. І навіть більше того, так би мовити, повідомляю, що організую збір підписів відповідно проти перейменування вулиці Першотравневої у вулиці Героїв Майдану. Кращого майбутнього для себе і своїх дітей. І саме тому ніякі там політичні. Спекуляції, не спекуляції. Якщо б це було чисто політичний рейтинг набирання очків, то в сесійній залі, коли це було озвучено, можна було б побачити людей, які хоча б за чи проти. Практично одноголосна Сумська міська рада підтримала цю ідею. Хто за і проти? Ну, там багато проти. Всі заболі, які не голосували, проти тільки комуністи. Проти Леніченка. Ну, хорошо, комуністи проти. Я ж що й кажу, практично одноголосно. Ну, і три не голосували. Хай буде не одноголосно. Але практично одноголосно. Ну, у комуністів, можливо, є своя думка. Окремо з комуністами. Це особлива ситуація, я не буду не паментувати, так сказати, ні якось розвивати цю тему. Питання тільки в одному, що такі події, вони знакові для розвитку держави. І ті події, які відбулися в Києві, і ті люди, які там стояли і, на жаль, загинули, зараз йде можлива мова не тільки за те, що всі, хто побував в місті Києві, став героєм Майдану. Є люди, які там втратили і здоров'я, і поранені, і, на жаль, багато хто і загинув. Саме тому пропонується в місті суму вшанувати тих людей, які там виборювали свободу. І, як ми бачимо сьогодні, мабуть, і незалежність України, тоді коли у нас є братська страна чи держава, яка намагається допомагати нам. Тому вважаю, що не потрібно використовувати, знаєте, так, можна вийти на вулицю, зібрати підписи. Процентів, можливо, до 90 будуть проти, яких будь-яких переіменувань. На цьому спекулювати не потрібно, ставкувати переприймування. Ну, практично всіх вулиць, якщо пройтись по дні спитати людей, чи ви хочете переіменування чи ні, всі першим чином питають. Як це буде відбуватися, які ми повинні бути зробити так, стати, зміни в документах, паспортах, втрати. Ну, я розумію, що економічні питання на, в житті для людей це найперше. І те, що ви говорите, я не знаю, ви, ви якусь організацію, чи, якщо можна, бо я трошки такі зміни. Я наразі представляю тільки свою власну думку. Поки що. Ну, Громадян міста сумнів. Мешканець. Ну, мешканець, ну ладно, хай би не мешканець. Больше вважає громадян. Не, ну, Громадянин. Громадянин міста Суму Яндек. Громадянин це людина, якої є громадська позиція і громадська так сказать, думка. Мешканець, ну, мешканець ми мешканці на цій землі. Тому вважаю, що ну, можливо вам потрібно це. Збирайте ті постійності. Але я е, висказав свою думку про те, що це не політичний шах якоїсь там політичної партії. Я вважаю, що це ну, просто наша шана тим людям, які е, стояли там і відстоювали наші з вами майбутнє. Я підтримую цю ідею. Думаю, що без цього... А то, що там... Міліціонери, не міліціонери. Можливо, вони будуть ще гордість якусь мати за те, що вони працюють на такие вулиці. Ні, так правильно. Ой, Майдан. Майдан. Ну, а слово Майдан а, это обман. Переводити. То есть у нас в стране есть такое понятие, как майданные залежности, это обман, обманное мероприятие. Так предложите. Уйти от Аббана и переименовать все Майданы на, на площадь. Ну, если уже идти таким шляхом. Я, ну, да. ну, вот я сказал свое мнение, имею право. Как-то получилось, да. Я сказал, выразился, ну, как бы, были свое. Дело в том, что я, как бы, согласно, вот я слушал вас, спокойно так как, ну, говорили, отвечали, и я с ваших слов понял, что, что собирай подписи, что не собирай, все равно переименуют. Собирали подписи и все, но она не сыграла роли. То есть было больше, как бы, людей, например, против, но ну, переименование но оно не сыграло роли. Это тоже в разговоре было с людьми именно с Ну скажем, эта дискуссия, ну, я наверное, буду... должна иметь место быть о том, как переименовываются улицы, какие памятники устанавливаются, и какие памятники сносятся или снимаются. Процедура слухов — это именно идея как вы говорите, сбора подписей на улице, но это более цивилизованным путем. Опрос мнения или поддержки, или наоборот, не поддержки этой инициативы путем таких собраний, как наше, следующего круглого стола и ежедневного сбора поступления с предложений от жителей города к ответственным лицам за громадское обговорение. То есть можно присылать в электронном виде, да, заявку? Да, от, конечно ну, же, желание. Вот, я вам зачитала одно такое. Я слышу. Реагирование. А, да. вот. Потом да. все, все эти результаты обобщаются, все будут обращения э, размещены на сайте московской рады, так, обязательно опубликованы мы обратимся к средствам массовой информации, обобщены они будут. Согласно процедуре подготовлена подання с исторической довидкой, с обоснованием этого вопроса, подана на рассмотрение депутатов на сессии. На сессию могут прийти представители общественности, юридических лиц, просто жителей города, и там заявить свое отношение к вопросу. То есть так насильно, как говорите, решение приниматься, тем более по такой теме, я думаю, не будет. Безусловно. Чего? Ну, герой, возне, вознести в ранг героя человека, который погиб там на Майдане, за ради чего? Ну, это герой не подходит слово, по-моему. Ну, а какая позиция предложения? Жертвы Майдана или что? Ну, это памятник поставить, табличку, там, веночек повесить, жертву. А переименовать героя чего? То есть вы считаете, это что это должно должно, должен пройти какой-то период, чтобы посмотреть. Да, чтобы Конечно. это подтвердилось. Получилось, говорится, с этого действия. Большое геройство. на расстоянии или, или, да. или фикция получилась. Большое да? Всех, да, на расстоянии. Ну, я, думаю... да, я могу тоже пару слов добавить. Да. Да. Андрей Стименко. Назовите своими отчествами. Андре... Андрей Штименко. Ну, я в большинстве своем поддерживаю мнение Владимира Олейника. Тут же также произ... прозвучали слова о том, что если провести какой-то срез, какой-то провести опрос, то 90% будут против ну, жителей улицы или там, жителей города. Мы говорим сейчас о том, что мы стремимся в Европу, в демократическое государство. Ну, если большинство против, даже так, 90 на 10, Тогда, о каком мнении большинства тут идет речь? Тут уже идет речь о том, что 10% навязывают свое мнение этим 90%. Ну, по каким там мотивам? Что они не видят, что 10% знают больше, чем 90, и потом они будут убеждать, что это действительно было целесообразно? Если это действительно так, если это действительно герои, то может Возможно, этот вопрос надо будет поднять через год, на годовщину этих событий. Через год мы будем видеть результаты, мы будем видеть результаты проведенного расследования по поводу гибели этих людей, по поводу вообще в целом событий, кто, как, что, ну, их организовал, с какими целями, благородными, неблагородными. Ну, сейчас я считаю, это очень горячая тема, которую ну, не стоит поднимать. Ну и плюс, конечно же, финансовая сторона, далеко не первоочередной эта проблема нашего города. Спасибо. Финансовая сторона из опыта из переименования, переименования. Да. улицы, не взяла, не взяла вот эти две папки. Вот сколько я последние, там, может быть, пять лет занимаюсь темой переименований, вот это все листок к листу, но это еще может быть не в полном объеме, предложения, инициативы, споры по поводу переименования улицы Красовицкого, переулка Промышленного, Кондратьева, Гмыри. То есть история вопроса глубокие корни имеет. И что касается... Нас не волнуют финансовые вопросы, мы за переименование конкретно нашей улицы. Если это идет извне, то, ну, я считаю, ну, это навязывание уже. Из практики, опыта финансовая сторона касалась только замены пока что табличек названий улиц. Эта тема еще будет обсуждаться, и я думаю, что инициаторы вопроса, депутаты возьмут, возможно, эти затраты на себя. Но эта тема еще не обсуждалась до конца. Все остальное, смена документов. Ну, да. на себя, это надо понимать да. на городской бюджет, а не да. на личный. Нет, свой нет, у них есть депутатские средства, но это будет еще решаться. Вот. Что касается замены документов, нигде еще ни одной структуре городской не требовалась замена документов только лишь из-за смены названия улицы. Есть до сих пор люди, имеют паспорта и другие документы. Технические документы на жилье, техпаспорта с названием старых улиц. Проспект космонавтов, улица Карла Маркса, проспект Карла Маркса. И никаких, поверьте, преследований на эту тему нет. По мере возможности, по мере необходимости смены документов меняется и название адреса. Все случаи, я прошу, даже повторяю, которые случаются, если требуется какие-либо смена документов только лишь из-за названия улицы, прошу сообщать к нам в управление архитектуры, в департамент архитектуры, и мы будем с каждым вопросом индивидуально разбираться. Но за все годы, которые я работаю, ни одного такого случая не было, мне неизвестно во всяком случае. Досинка Виктор Александрович, житель города Сум. Я тоже считаю, ну вот это трагедия, погибли люди. Но принимать вот эти ну, быстрые такие предложения, да, ну как бы рановато. Оно больше похоже на спекуляцию. Мне кажется, пускай все точки над «и» станут, а потом уже как бы переименовывать улицы. У меня вопрос к представителю депутатского корпуса. Скажите, вы, пожалуйста, а что вообще вот вы вкладываете в понятие в словосочетания герои Майдана? Это парни, которые погибли на баррикадах, ну, не являющиеся сотрудниками Верхута, а сотрудниками милиции. Я правильно понимаю? Ну, я вообще не привязываюсь к... Сотрудник он правоохранительных органов или не сотрудник он правоохранительных органов. По большому счету к героям Майдана я отношу все те события, которые начались с 30 ноября, когда ничего не предвещало о том, что начнут развиваться события таким образом. И до конца февраля, когда в любой момент могло все измениться мирным путем, а дошло, извините меня, до... Огневого противостоять. Тогда у меня прямой Вот вопрос, поэтому да. у меня прямой вам ответ. Нет, То, я, что не, что вы... я не удовлетворен вашим ответом. Скажите, пожалуйста, считаете ли, ли вы, считаете ли вы погибших сотрудников спецподразделения «Беркут», которые погибли при исполнении своих служебных обязанностей, героями? Конечно. Давайте так. Можно я буду сначала заканчивать ответ, а потом вы говорите, я удовлетворен, литерат, члены литературы. Можно Пожалуйста. Хорошо? Конечно. Вот. Поэтому вот это словосочетание герои Майдана это относится. Ну, вы бывали на Майдане, вот ездили, Бывал, Визуально ездил, видели, что там происходило, видел. да? Был 15 января. Был Хорошо, певраля, нет, У меня вопрос после просто такой: если космоса. вы были, видели, значит да. у вас есть да. личное, собственное не как говорится восприятие. восприятие. У вас есть, есть. личное восприятие. Все. Это у меня просто для меня важно было. Вот. Точно так же, как и вы, я считаю, что история должна быть а, исследована, должны быть расставлены конкретные точки над тем, кто виноват во всех тех событиях, которые, еще раз повторюсь, с 30 ноября развивались именно таким путем. В отношении служащих внутренних войск, спецподразделения Беркут. Скажу следующим образом. Я считаю, что те люди, которые выполняли свой воинский и гражданский долг, они действовали абсолютно правильно. И те жертвы, которые понесли наши правоохранительные органы, это тоже ну, в какой-то мере э, жертвы той ситуации, в которую они попали. Я не за то, чтобы им... Э, присваивать какие-то э, звания герои не герои по одной простой причине как со стороны возможно э, участников событий со стороны Евромайдана так и со стороны э, правоохранительных органов мы имеем какие-то свидетельства видео и прочее происходили в общем-то и отнюдь не героические поступки которые нужно квалифицировать как э, преступные действия я имею в виду похищение, избиение, ну, в том числе и гибель некоторых участников Яромайдана, которые были вывезены в лес, оставлены, так сказать, умирать. Считаю, что если мы хотим выяснить отношение граждан нашего города к событиям и необходимости увековечить память героев Майдана, то не надо говорить о том, что вашу лично улицу будут переименовывать. Сделайте такой опрос в целом, в городе Сумы. Какое отношение к тому, чтобы одну из улиц переименовать? Это будет показательное отношение граждан города Сумы к тем событиям, которые происходили. И тогда уже ваше мнение будет отражено в подобном вопросе, и ваше мнение тех, кто по-другому считает, по-третьему или по-четвертому. Возможно, считают. там несколько вопросов. То есть переименовать улицу либо... А как, память, как, писать, как, как только вы привязываетесь к шоу, не пройтись по улице и сказать, что ваша улица будет менять название, у людей вот, прямо существует, как говорится, консервативный подход в жизни. Так как мы живем, мы знаем, изменения могут коснуться чего-то. И вот не, такие ну, слухи вот про то, что это и финансово может быть. быть их ударить, и смена документов, и прочее, прочее, прочее. То есть, вот если не, ну, хотим мы провести подобный опрос, просто, да, опрос да, да, вот да. проведем вот да, в таком виде. Возможно, если э, есть жители нет, этой появилось. улицы захотят поставить памятник, а скажут, не надо переименовать улицу, но мы поставим на своей улице памятник. И почему посадить почему аллею. Были вот, да, такие предложения. Я да. просто озвучиваю ну, мнение одного на, из жителей, которое я услышала. Конечно. Там цветочки... Щиты повтыкать, в общем-то, ленточки попривязывать. Все было, как говорится, мирно и вроде бы э, ничего не вещало, что произойдут такие силовые столкновения. Та история должна разобрать, кто виноват в том, что произошли именно. Кровавые столкновения. Такая у меня позиция. Я, в общем-то, за... Точность в, тех, в разборе тех событий, что были, и это, на мой взгляд, абсолютно не преуменьшает э, тех героев, как я вчера повторюсь, э, Майдана, которые вышли для того, чтобы отстоять позицию чести, воли и справедливости. И за это мы, в общем-то, э, ну, я не буду говорить все депутаты городского совета, но, по крайней мере, я как депутат городского совета, который сейчас... В действующем созыве, считаю, что ну, наша задача, чтобы э, ну, каким-то образом э, те жертвы, и то, что было сделано, э, вылилось в изменения в нашей стране, чтобы ушли в небытие вот эти вот факты, так, даже не, не коррупции назвать, а... По-украински, раскрадание того, что у нас творилось в течение трех лет, э -э, ну, в Ростов гигантских масштабов. И на сегодняшний день говорить о том, что у нас казна не выплачивает, ну вот так тоже нехорошо. То мы удивлялись, куда деваются из казны тогда, теперь мы удивляемся, есть такие люди, которые удивляются, почему сейчас не выплачиваются из казны те работы, которые производятся. Можно сказать только, на мой взгляд, одно – мы все сделаем для того, чтобы не зря были те месяцы и те жертвы. Вот такое мое мнение. Есть еще желающие высказаться? Тогда под... А, пожалуйста. Депутат городского совета Рученко Владимир Владимирович. Э, в части того, я немного опоздал на обсуждение, э, в части переименования улицы, которая... Э, рассматривала сегодня. Ну, я, допустим, живу в районе Пролетарской улицы. Поэтому на сегодня в свете тех событий, которые я, считаю, что возможно переименовать не Первомайскую, а Пролетарскую. Потому что те воздухи, которые были раньше, пролетарии всех стран, соединяйтесь и прочее, по-моему, Россия с нами не соединяется в свете последних решений, которые происходят по Крыму и прочим. Поэтому то, что э, люди, те, которые были э, в Киеве которые погибли, образно а говоря, за светлое будущее, по крайней мере, все туда шли за светлое будущее. Вот, все были недовольны существующим положением дел в стране. И поэтому все остальные, в общем, посягательства уже на целостность нашей страны, по Крыму и прочему, то есть это уже следствие того Продолжение. Поэтому они с различных социальных слоев, с различных регионов пришли туда для того, чтобы бороться против существующего режима. Вот. И то, что их постреляли, вот. вопрос, то, что вы задаете, я понимаю, в общем, о том, что происходит там, оно крутится вопрос, кто стрелял, кого стрелял, они погибли, и погибло больше ста человек. Поэтому давайте не будем разберется следствие, в общем, кто там виноват со стороны правоохранительных органов и других. Поэтому то, что надо, в общем, переименовывать, переименовывать или, по крайней мере, что-то делать. В общем, я, например, в этом уверен. Меня просто никто в этом не переубедит. Вот. Единственный вопрос стоит, что. Да, с этим я согласен. Или какие улицы. Это первое. Вот. Второе, допустим, по, вот вы говорили про правоохранительные органы. Я знаю одну, допустим. Начальник Сумского ГАИ, скрипта. Когда ему дали указание не выпускать машины, которые ехали на Киев. Он отказался выполнять это, написал заявление, оставил его, в общем, по увольнению по собственному желанию. Поэтому каждый понимал свою роль в этих событиях, и каждый мог ее по-своему трактовать. Мог стрелять, мог не стрелять, мог, допустим, что-то делать, это ты на себя берешь, потому что ты присягу принимаешь, я имею в виду, в общем, говорю обо всех. Тот человек, он принимает присягу на служение Родине, Украине, но никому-то конкретному, который платит деньги. thank